Труханы, Аленка. Сладко да гладко. Привет, друзья! Сегодня у нас 1 июня, первый день лета, и хочу вас с этим поздравить и порадоваться. Мы решили сегодня выбраться немного на природу. Помните, хотя, может быть, вы не помните, может быть, вы не смотрели выпуск, который я назвал «Социальный эксперимент. Помощь природе». Это как раз то место, где мы убирались и где мы наводили порядок для окружающей среды. И сегодня мы приехали сюда отдохнуть. И пока я с вами общаюсь, ребята пытаются сделать костер. Лето. Я очень этому рад. Погоди, ты в расфокусе. Ага, готов. А с руки? Я тебе с руки говорю. Не, мы хотим ударить рукой? Да. Гол! Почти прямо. Давай, с рук. Да что ж так? Я все думаю, когда он ударится об березу и отскочит обратно. Почему так у нас не получается? От березы на чемпионате Европы ударится. Насколько вы понимаете, игроки футбола из нас не особо профессиональные. От слова совсем. Не, надо снять на поле. На поле допинг принимаем и вперед, На да? поле допинг. На поле допинг принимали. Мы привыкли к хорошему. Колчки. Какую-то ягоду там нашел, сажал. Волчу, надеюсь. Как думаешь, он сдохнет? Смотри, он начал сразу кидать ровно. Я поймал. Ну-ка, запечатли. Порватый, порватый. Пынк. И бутылка отыграла. Бжит, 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 бжит. Такой на спину, да. И березка отыграла, как Катя. На, Надо было падать. камера фон. А ты все дуешь? Чего я дую? Ну, в более удобную позу стоит Да, и он дует? дует. Колено локтевая поза. Чего вы пристали ко мне? Дай. Полезно. О, Да мне это полезно, я тоже так делал. Для спины полезно. Да, вот это У меня у отца тоже изначально. Будешь пить? И знаешь, когда утром просыпаешься после дивана, когда спина болит, то, что так стало хорошо. молодцы, слышал? При этом еще надо немного как-то дрыгаться, по-моему. Кать, ты почему не Просто дрыгаешься? надо держать. Надо так без рук как делать. Ну ты вообще друг на друга ложишь, я тебе говорю, они не пожарятся. Ты что, тупой, Особенно что такие ли? толстые куски. Ты баран, пиздец. Они слишком долго будут жариться. Да. Сейчас доиграешься, твоей мамке Вот видео- этот надо видос расстелить покажу. было, ты идиот, кусок, блядь. С мамки видос покажу. Я в прошлый раз раскладывала, прям вообще 10 минут, и они уже готовы стали. Да? И сухие такие, наверное, да? Не, нормально. Ты жрал, сука. Все?
Сейчас я эти распределю, блядь, не ложи больше ничего. Ну хватит, не клади много. А так было бы весело. Надо эту жару поддать. Сейчас тебе горячему обжарю. Дайте мне упухало, Катя. Держу. Ну все, руки. Вах, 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 вах. Вах, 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 вах. Все. Вах. Вся камера. Пепли. На факеле. Нормально стряхни, нормально сверни, все. Козел, ты все Не перекрыл. на всех. Труханы, Аленка. Сладко да гладко. Да, им можно так выпускать лезвие для бритья. Вот так вот от нас остался только след в прошлом. Поможешь, может, что-то возьмешь? Весь мусор забираем с собой, естественно. Аленка, он взял. Не зря же я просто так приезжал сюда убираться. Футь! Ну, ты завтра уже закрыл машину? Нет. Надо? Да. Теперь закрыл. Так, после нашей поездки на природу нужно делать дела, которые есть дома. И одно из дел — это приобрести стеллаж. Для чего же я купил стеллаж? Для того, чтобы поставить его вот на эту стенку, и он там скоро появится. А пока мне нужно сделать эту стеночку немного привлекательнее. Как видите, уже процесс у меня пошел. Я использую лак для того, чтобы остался потом эффект мокрого кирпича. Ну и при этом он потом не будет пачкаться. Соответственно, эту кирпичную стенку мы уже не будем трогать, а та, что сзади меня, займет стеллаж. Я думаю, здесь будет достаточно уютненько. Поэтому я пока поработаю, вы можете посмотреть. И вот такой финишный результат получился у меня после укладки плитки, отмывания всего балкона и установки нашего шкафчика, стеллажа. Стоит, конечно, он не совсем ровно, зато теперь у нас есть балкон. Поэтому, если будете делать что-то самостоятельно, никогда не бойтесь, просто знакомьтесь с инструкцией и следуйте правилам использования, либо сборки того, что нужно вам. И у вас все получится. С вами был Артур. Пока. Ой, погляди ко мне.